Куда только не забрасывала режиссера театра юного зрителя Михаила Гаврилова творческая судьба. В этот раз ему даже пришлось встать на коньки ради нового проекта. Вот я немножечко умею на коньках стоять, и, конечно, это помогает. А так просто немножечко другая специфика. Это не театральная режиссура, а режиссура такого массового мероприятия. Да? Поэтому, конечно, масштабы, воздух. Тут важна, наверное, какая-то внешняя выразительность, может быть. Хотя все равно любой артист должен проживать то, что он делает. Новогоднее ледовое представление спортивно-культурного комплекса «Союз» называется «Сказка у камина». В этом году впервые к постановке были привлечены не только тренеры по фигурному катанию, но и профессиональные постановщики, театральный режиссер и хореограф. Для Людмилы Важдаевой этот спектакль тоже премьера, ведь раньше она ставила хореографию только для спортивных соревнований. В обычном режиме дети занимаются в индивидуальной программе, да, то есть мы с ними работаем, как правило, отдельно с каждым ребенком, отдельно с каждой девочкой или девушкой. Вот здесь предусматриваются массовые постановки на мероприятия, к чему, собственно, нужно еще привыкать, набираться опыта. Работать вместо одного малыша с целым коллективом юных артистов непросто. Тем более, что в «Сказке у камина» участвуют почти 80 детей, самому младшему из которых всего 3 года. Поэтому для авторов проекта было важно создать мир, понятный даже крохе. Специально для ледового представления зареченский драматург Ольга Рыбалка написала оригинальный сценарий сказки. Девочка и мальчик вместе со своей бабушкой отправляются в трудное и опасное путешествие на борьбу с пыльным чудищем. Ну а как ребята сражались со сказочным монстром, жители Заречного смогут увидеть уже в эту пятницу. Маргарита Кадацкая, Андрей Лешин, телерадиокомпания «Заречный».